Работники, спиливающие старое дерево, не ожидали беды. Изначально все шло по плану, но дерево, несмотря на их усилия, начало падать на дом. С гулким треском оно пробило крышу и разрушило часть стен. К счастью, основной конструкции дома удалось сохранить, но повреждения были значительными. Работники немедленно приступили к исправлению ситуации, осознавая важность точности и осторожности при таких работах. Ставьте лайк, чтобы на ваш дом не упало дерево,